Добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте. Плакат у вас показательный нет алкоголю да там написано? Нет, написано нет, я вегетарианец. А -а -а. Нет, Вы вегетарианка? М нет. Ну да. Нет, нет, нет просто я не, не знаю, как сформулировать. У меня на плакате написано нет, я вегетарианец. А я не вегетарианка, я веган. Но Отличие есть, если вы не знаете. А в чем разница? Ну, вегетарианцы просто те, кто ну, мясо не ест, а веганы полностью отказываются от всего животного происхождения то есть молоко, там, мед и подобное. Ну, скажи честно: хочется: ну, там, мясо? Я уже. <связь> довольно долго просто я... ты на, на меня так посматриваешь, я просто пухленький знаю и я как-то со мной обычно девушки не хотят тут общаться а ты прямо такая как-то я запереживал да я не знаю да мне абсолютно все равно на представь такая отбивная с перчиком нет сейчас скажу нет дело в том что нет это естественно все первые первые дни я думала, что я не смогу. Вот это еще нужно уметь. Я думала, что все, вот сейчас там я просто чуть-чуть подумаю, да, а нафиг мне это надо, типа, живем один раз, быдло. Ну, нет, на самом деле так и было. Подожди, ну, я, я сейчас так понял, что веган ты буквально три дня. Да нет, я... Нет, абсолютно не так. Я говорю, что это первый дни мне было сложно. Это нужно просто иметь силу воли. Вот у меня она есть, поэтому я смогла вот перебороть, и уже все, в принципе, нормально. Ну, ты, ты же планируешь в будущем стать, ну, там, выйти замуж, если ты сейчас не замужем, да, и завести ребенка. Да. Ну да. Ну, ты знаешь, что как бы женщина, чтобы нормально забеременеть, должна набрать определенное количество жира в организме, как ни странно. Жира. Ну, как ты собираешься на этой траве, ты представляешь, сколько тебе надо пастись, как коза, вот там ходить, есть траву, чтобы набрать такое количество, какое тебе нужно. Я поняла. Ну... Ты не я... думала с этой стороны, я... да? Ну, блин, нет. Почему я думала? Но просто дело в том, что я вообще, в принципе, не собираюсь. Себе... Ну, блин, это его штука звучит, но я просто не собиралась и не хотела бы себе детей. Да. Я да. не люблю детей но это К у кажд... каждого. К счастью, выбор не знаю. каждого, в принципе. Это твое решение, может быть, в будущем оно изменится, конечно. А ну, сколько, я... тебе... сколько лет тебе сейчас? 15. 16. 16. Блин, чуть не угадал. Эх, старею. Я понял. Ну, я думаю, это нормально, что да, мнение меняется. Поэтому, возможно, Не, ну, вот скажи, ты понимаешь, что, в принципе, белок там и. Другие вещи. Ну, Я которые с... В основном белок, который содержится в мясе, он нужен для работы мозга. Я поняла. Ну, так, дело в том, что люди а, вот, просто абсолютно в этом не разбираются и говорят. Но дело в том, что вообще в принципе мясо это чужеродный белок для нашего организма. И к тому же есть множество овощей, в которых есть такой же белок, и можно заменять его мясом. Нет, растительные жиры не заменяются. Ты, ты знаешь, что вообще на Алиутских островах, по-моему, люди выживали только благодаря тому, что туда приплывали тюлени, да. и они забивали тюлени, и тюлени ели. Без этого люди вымирают просто, они ну, теряют способность к размножению, и как бы. Не, ну если у тебя не стоит такой вопрос, то как бы это не Нет, ну, дело в том, что еще что, помимо того, что я не ем из-за того, что это вредно? Также, ну, естественно, наверное, потому что мне животных жалко, с которыми мы делимся. И еще потому, что Гитлер был тоже вегетарианец, а ты... Да, конечно, не, конечно же, это в первую очередь из-за Гитлера. Вот основная причина, потому что тоже Гитлер... Нет, мясо, конечно. Нет, это сейчас сарказм у тебя, или это действительно из-за Гитлера. Я ну, просто, что там, намешано нет, у тебя там и битлы. Нет. И, и Гитлер, и советские плакаты, как-то... И, и он хуйло какое-то выглядывает из-за стены тоже. почему хуйло? Ну, что так грубо? Не, я ж, я ж не потому что оскорбить. Просто человек вошел в историю с таким прозвищем, как там, не знаю, было не, Владимир ну, Ясно просто, Солнышко. Просто... Иван Грозный был, а это Владимир Хуйло. Ну, ты вот в поиске веди просто это слово и сразу тебе покажу. Вот, нет, меня поражает то, что я с многими общалась с Украиной, и почему-то вот именно хуйло, ну, есть что-то другое. Именно, нет, просто вот именно это... Оно просто емко, ступь... понимаешь, она емко. ну, чтобы, знаешь, как бы это человеке, э, ну, емко как-то хочется сказать, да? И вот это слово идеально, э, собственно говоря, выражает его сущность, человека, его поступки, ну, как-то ты не считаешь? ну я понимаю, что когда э, произошла агрессия России против Украины, тебе было все 12 лет и ты как-то не сильно соображала. Да. да нет, ну я не знаю. ну сейчас, сейчас тебе уже 16. нет, я... мне суждать или не глупо, я без понятия, но я могу сказать, что у меня нет такой позиции, что вот я там считаю конкретно, что Путин хуйло, или что он не хуило. ну я ко всему как-то отношусь так нейтрально. ну нет, дело в том, что у каждого у всего есть свои плюсы и минусы. У кого у всего? У оккупации и ну, быть... Плюсы. Ленин, то есть у Путина тоже есть свои минусы и плюсы. А какие плюсы у него? Не, ну то, что у него там, он с голым Торосом бегает, это как бы плюс. А еще какие? в смысле? С лебедями летает там, это, что он там еще делает? На летающих тарелках. А, да, блин, ладно, это страшно говорить в интернете, на самом деле, или нет. Нет, вот я, кстати, общалась с человеком, и типа, с Украиной, он говорит, что вот, типа, ты лучше сейчас молчи, потому что вот у вас в России, мол, нету свободы слова, это а факт. вот у нас в Украине, типа, есть свобода слова, поэтому, типа, ты сейчас что-нибудь там скажешь, потом поезд, да, приедет. Не, ну так и есть, просто, ну... Как бы сейчас вот у вас посадили человека за пост, на два года колонии дали, за пост в Телеграме, оказалось, что группа была создана вашими ФСБшниками, и они там как раз людей собирали таких, и вот человек получил два года колонии. Поэтому mm -hmm. тут тут же многие записывают. Тут, ну я, честно говоря, тоже блогер начинающий, поэтому тоже mm -hmm. снимаю видео и в ютубе выкладываю. Поэтому как бы у нас украинцы выражают свободно свои мысли, поскольку общество ну, близкое, не я не могу сказать, что прям все свободы есть, но близкое к свободному. А у вас полностью тоталитарное, мне кажется, поэтому. Mm -hmm. А что снимаете? Ну так разговоры с людьми на политические темы, на всякие. И, а, тут ты при... и, тут ты приза... и тут ты призадумалась сразу, ну да. Нет, я, я, я не поняла, в каком плане в интернете, в чат рулетку. Ну, в чат-рулетке, да. Я, я поняла, ну, многие сейчас. Еще... Просто, как бы, не знаю, я тоже многих смотрю, которые снимают в интернете. В Слушай, так украинцы сейчас более, более негативно относятся к. Ну, ты чувствуешь в чат-рулетке, да, по общению, что как бы. Но мне попадается иногда, и как бы когда спрашивают, откуда я. Типа, а, вообще не понимаю таких людей. Например, типа они говорят: Ой, а ты с России? Я говорю: ну, ну, да, и что? Ну, все, ты никто, ты не человек. Типа. Ну, как бы, не, это. Ну, типа, хорошо, ладно, можете обсирать Путина, но при чем здесь мы, и люди, которые живут. Так а кто, подожди, а кто Путина избирает? Твои же родители избрали Путина, я так понимаю. А, ну, вообще, если честно, мои родители проголосовали за Жириновского. Еще Интересно. лучше, понимаешь, ты считаешь это лучший выбор, да? Жириновский, нет, который, я не Жириновский который кричал: надо сбросить ядерную бомбу на Исландию, по-моему, чтобы весь мир испугался и видел, какие мы крутые. Да нет, я не говорю ничего, что это. Ну, я просто, типа, не, не, не за Путина. Просто. Не, ну, дело в том, что просто это сейчас именно вот так, потому что все его вроде как любили, потому что за него же много проголосовало людей. Это после того, как он поднял да, цены на бензин, вот тогда уже прям конкретно, даже самые патриоты, самые патриоты его стали ненавидеть. Даже вот есть а, люди, То есть наход... доходит, патри... доходит патриотам только через желудок или и через бензобак, то есть когда дорожают продукты и дорожает топливо, тогда народ начинает не любить. А когда убивают украинцев, да и хрен с ними, да? Оккупируют территорию Украины. Крым наш, все нормально. То есть, э, в да. принципе, американские санкции, они правильно действуют, да? Угу. Я не знаю, ну как-то так. Я не знаю. Прям. Я не считаю, что он Хуйло, прям, ну блин, хуйло это такое слово, прям резкое. Да ладно, не хочешь называть, так не называй. Это наше чисто, нам так удобнее. У нас как уже даже там? можно не добавлять слово Путин, уже сразу понятно, о ком ты говоришь. Я поняла, просто именно так. Как-то без аргументов. И люди даже не могут, не знаю, аргументы привести, что ли. Так, какие, вопрос, какие аргументы? Ну, смотри, достаточно он подписывал э, систематически там, на протяжении многих лет, пока был президентом и премьером в России, он подписывал договора с Украиной о признании территориальной целостности Украины, о там, ненападении всего. А потом поступил, как, ну, как хуйло, взял, э, попросил у вашего совета разрешения вводе войск в Украину, ему дали это разрешение, потом оккупировали Крым как бы, но ну, а как ты, как ты думаешь? Какие еще нужны доказательства? Я поняла. Не, ну, вы ну, привели ну, доказательства, как бы, я поняла. Ну, просто есть некоторые люди, которые не могут этого сделать. Просто так, типа, потому что все говорят так, значит, я тоже так скажу. А -а -а. Ну, чу стадное чувство, да, как бы? Ну, да, то есть они даже не разбираются, многие люди вообще не знакомы с, с его творчеством. Творчество. Ну, да. ну, прям такой великий корифей. А, не, да. на самом деле, вообще, это, ну, типа, просто подарок. Типа, ну, а как твои, как твои знакомы ну, на твоем уровне возраста, твои знакомые, там, одна, ну, там, я не знаю, где ты учишься, там, одноклассники, бывшие или теперь ну, или... Ну, как ну, они относятся, вообще поддерживают то, что происходит в стране? Ну, вообще, вот у меня все такие вот друзья, такие вот прям такие современные, тинейджеры, все, ну, типа, не то, что там все говорят, типа, вот там насчет Путина, а просто там насчет Украины, России, ничего. Просто все говорят, вот я слушаю мнение, все говорят одно и то же, что, что вот, типа, я хочу в Америку, типа, это Россия, типа, это вообще, это... Ну, так, типа, подожди, Россия. это же самая прекрасная страна в мире, ты что? Все ну, вам завидуют. Потому что все говорят, что типа в России ничего делать, в принципе, типа вот, ну как бы как они это рекомендуют... ничего делать, он здоровенная страна, бери он, хочешь мусор убирай, который ты набросал, хочешь там дороги строй, которых нету, куча работы, я хочешь понимаю. иди воюй в Сирию, он там умри, хочешь в Украину поесть, сдохни, тебе никто ничего не это, я считаю, куча, вы сейчас подрастаете, на вас вся надежда России. Вы будущее, будущее пушечное мясо, и как бы ваши, ну, обязательно вы нужны. Я поняла. Ну Я представляю, два года, и все твои мальчики пойдут в армию и станут дебилами там полными. Все твои мальчики. Нет, ну, в смысле, одногодки, я имею в виду одногодки. Сейчас, ну, по крайней мере, мои знакомые, все там друзья, просто приятели, мальчики. Они вообще в принципе не собираются. Вот я у многих спрашиваю, вообще в принципе большинство парней не собираются идти в армию. Но я не думаю, что они это получится. Вот есть маленький нюанс. Mm. Понимаешь, что как тогда спрашивают, почему вы пошли в армию? Почему ты пошел в армию? Потому что это сделает меня мужчина, и во-вторых, меня никто не спрашивал mm -hmm. моего желания туда идти, поэтому их никто mm -hmm. не будет спрашивать. Это тоталитарное государство. И mm -hmm. никуда они не денутся, хотят они или, или не хотят, им придется все равно служить там, где им скажут. Mm -hmm. Я поняла. Ну, в общем, как-то так. Просто все говорят, что вот Америка модная страна, да, именно там классно, модно, типа, все такие люди. То есть, хорошо, прав, ну, правильно жить в Америке и жутко любить Россию, да, скучать за ней, там, э, как вы там показывали хороший сюжет, когда ваши эмигранты, которые живут в Германии, они в 4 утра 22 июня, э, 22, по-моему, когда начало Великой Отечественной войны, они ездили в 4 утра и будили немцев, как бы, то есть, такая акция у них была, фафакали, там, орали, ну, то есть вот так проявляли свой патриотизм. Я поняла. Я слышала, да. Поч -поч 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 -почему, не, почему нельзя жить в России и заниматься своей страной? Почему надо сначала страну уничтожить, ну как, не полностью, а просто сделать ее непригодной к жизни, Пыта ну, хотеть уехать в США, почему нельзя в России это построить? Почему надо было и лезть да в, это в Украину? Мне... Да, блин, это мнение таких еще... Маленьких ты имеешь в виду. Так вы через два года вы станете уже взрослым. Я понимаю, что 16 лет еще как-то. просто большинство сейчас подростков очень глупые, и не соображают, что говорят. Они ведутся там за счет моды, то, что вот так круто. И все. А так, в принципе, ни в чем особо не разбираются, что правильно, что нет, что хорошо, что Ой, я понял. Ладно. Спасибо тебе за беседу. Да. Пожалуйста. Я очень надеюсь, что ваше поколение вырастет лучше, чем те, которые были до этого. И вы все-таки а, свою ну, страну да, сделаете это... пригодной для жизни, чтобы вам действительно все завидовали. И чтобы вы я жили я. хорошо, действительно. Угу. Я поняла. Вам тоже самое желаю. Спасибо. Как ваш канал называется? Меня зовут Андрей. Андрей Полтава просто на Ютубе можешь вести и найдешь. Начинающий? Угу. Понятно. Ну хорошо, я подпишусь. Угу, давай, удачи пока. До свидания. Да, ребята. Новое поколение. Ну что, ну маленький, еще 16 лет. Ну такая адекватная хотя бы девочка. Бог его знает. Может и... Может и что-то будет. Хотя вряд ли.